Вот он, первый свисток. Надеюсь, не последний. Чайник закипит на этой плитке. Понадобилось минут 15, не больше, для того, чтобы согреть 2-литровый чайник на нашей печи. Для тех, кого будет интересно, значит, эта печка не просто греет, но еще ее можно функционально использовать в качестве варочной поверхности. Варить, жарить и прочее. Опа, снимем ее в сторонку и закроем задвижку. Так, вот такие дела. Все, спасибо за внимание. Он и тут продолжает свистеть. Снимем-ка мы его, поставим рядышком, чтобы было слышно, о чем речь идет. Так, где же у меня находится мой инфраред термометр? Ну вот смотрите, выход печных газов на оголовке где-то 172 градуса. Печь продолжает, как говорится, прогревать щиток и отдавать тепло в помещении. Здесь уже достаточно жарко, потому что мы топим уже 1 час 45 минут после того, когда разгорелся первая поленница. Так, а где же у нас? Непонятно. Так, ну, в общем, смотрите. Яичницу вы всячески сможете на ней пожарить. Чайник вскипятить, если захотите, можно сварить картошку и суп. Правда, это второстепенное свойство этой печурки. Главное, что она быстро прогревает помещение. Даже сейчас стало жарко, но и на улице достаточно тепло, градусов 10. День выдался сегодня тепленьким и солнечным. Ну вот еще пускай прогорит. Около 10 полежков я запихнул. Когда они прогорят, мы потом посмотрим, какая температура в течение, наверное, ну, часа 3 понадобится. Вот с 11 и до 2. У меня протопочка такая утренняя небольшая будет. Как прогреется накопительный щиток. Вот, чуть попозже, как говорится, я включу следующее видео.